у нас уже все проводницы знали, что вот едет Виталий в Москву, вот едет Оля в Киев, и все это нам помогали, потому что нам даже мы могли подойти к поезду и без билета, без ничего нас брали проводники, потому что вот уже, уже знали, что это как командировка. А потом побралась. Глубоко уверена в том, что я сделала правильный выбор, потому что я, наверное, еще в том возрасте совершенно четко умела расставлять приоритеты, важности каких-то э, ценностей жизненных. Ольга Рывутька любит комфорту всему, об повсякденному жизни, у стосунках, в работе. Обираючи себе человека, она знала с Виталием, як за каменной стеной. У Оли э, это огромное счастье, что у нее за спиной есть такой Виталий. Она умеет распределить обязанности в семье так, что, в общем-то, каждый доволен. Народная мудрость говорит о том, что мужчина в семье это голова, а женщина в семье это шея. Так, я хочу сказати, що в этой сім'ї очень правильна шея. Не пропустіть найцікавішого: Дефіле в своє задоволення. Ольга Ривуцька байдужа до шоу і невибаглива до моделей. Прагне душевного комфорту. Ревудска не любит шоу. Конечно, мы все амбициозны. Антоненко, Ревудская, и я, наверное, тоже. Так, Аня, а мы вот так вот будем ходить, вот так вот и бедрами делать, а ну-ка иди нормально. Ольга Ревудска не церемонится ни с моделями, ни с дизайнерами. Девочка довольно такая остренькая. С другом Черкаським может пожартувати и оком не моргнути. А коса, Слушай, мы, тобой, да. мы сегодня с тобой я такую хочу. Где Оля, там всегда кипиш, там всегда шум, там всегда весело, там никогда не приходится скучать. Уверен, что она очень многим не нравится, потому что она такая остренькая на язык, такая, ну, трошки ядовитенькая. Перед показом хвалюются уси, але мовчки. Ольга Ривуцька до останнього тримає в таємниці колекцію. Я можу там проляпати щось, розказати взагалі, концепцію, як що буде, яка буде музика. Уличка вона друга. Вона до останнього, у все скрито, музику ніхто не бачив, не последнього. Одежда в кульках, зачихльових, в чорних. Сьогодні на черкаських сезонах моди їх троє. Дизайнери Антоненко Черкаський та Ривуцька показують, на що здатні. з Шубами Віктора Антоненка дизайнерка й не збирається. І за виступом Черкаського вона теж спостерігає спокійно. Своим показом контролюя кожную деталь. Я бы в серых оставила тебя, да. Хорошо? Оставайся, я договорилась Дима, Иди в тех туфлях, в которых ты была на показе у Антоненко, да. Вот так вот тебе ну и будет. А зачем нам какой-то банк? Так, Маринка, столько, пожалуйста, выступи, красиво. Я тебе уже и так, знаешь, самый лучший наряд, может, хотя от сердца оторвала. А тебя в два раза почему не обернули? Ты сама завязывалась. Да. Девочки, кто Ривутская еще выходить? Модели, как королевы, в легких и сукнях от входят в образ. Когда начинается сезон мод, она всегда говорит «Люба, мне старый состав девочек». Единственный такой дизайнер, который мы, я Стривудская, Да, самая четкая, самая классная. Я считаю, это самый, самый классный дизайнер. Она очень чувствует женскую натуру. Вот я выхожу и получаю большое удовольствие и наслаждение. Я иду и чувствую себя королевой в этой вещи. За кулисами эмоции выруют через край. Девочки, внимательнее, пожалуйста. Она действительно талантливый дизайнер. Коллекция, как обычно, превзошла все ожидания. Ревудская не любит шоу. Она, знаете, вот классика, она классичная. Она вот любит сухой, спокойное дефиле. Каждое ее дефиле – это, конечно же, шоу, но шоу интеллигентное. Для Ольги Ревудской главное то, что дефиле уже відбулося. Я всегда довольна, когда дело закончено. Ольга Ревуцкая, город Дефіле на подиуме – це лише пів чекає, коли всі сукні Работа, это лишь справы. Дизайнер чукаю когда все сукни раскупят клиенты. а когда наша продукция понравится людям, и они, они будут довольны. То, что мы довольны – это уже такое дело 150-е. У программе «Далее» кабинет психологичного релаксу. Клиентки идут до дизайнера не только по сукню. Интеллектуальная мода требует общения. Это вот как кабинет психологической разгрузки. Дружим с семьями, и родители мои, и я. Это, можно сказать, даже моя вторая семья в Киеве. Это одежда для отдыха, для досуга. Естественно, на лошадях в этом платье тоже не пойдешь кататься. Можно в этом комбинезоне пойти летом на работу? Можно. Ольга Рывоцка створила речи и для работы, и для отдыха. Ее замовники, и заможник Яны Тачеркасти. Конечно же, это не дешевые вещи, тем более если это эксклюзивные коллекции, которые продаются в индивидуальном единичном экземпляре. Вот. Но позволяю себя иногда побаловать. Нам он делает скидки очень хорошие. Любая профессия, если ты хорошо ее умеешь делать, она должна приносить деньги. Поэтому э, фразу, что художник должен быть нищим, я категорически не согласна. То есть художник, если он хороший художник, он должен быть э, богатым. Лариса уже 20 лет ходит до Ольги Ревуцкой. Лариса – отдана клиентка все, что я ношу, я даже не утруждаю себя что-либо выбирать в магазинах. Я практически все абсолютно шью у Оли Ревудской. Оля показывает великолепные результаты. Я вообще считаю ее самым лучшим дизайнером у нас, потому что у нас в городе. Лариса не пропускает жодного показу. До чергового сезона мод купила особливі квіти. А на умі асоціюється іменно восетєві цвітання вір візящиства і інтелігентність. Клієнтка не лише сама одягається Ольги, до модного дизайнера жінка привела й доньку. Да, мама мене познайомила з Олі. І з тих пор ми дружимо сім'я. Я вже років. І Оля для нас не тільки дизайнер, а скоріше всього друг. Ольга Ривуцька шиє для особливих жінок. Мне интересно, что для этих людей. Мне интересно, когда женщина сама себе что-то представляет. Мне интересно, когда женщина сама по себе ценность. То есть я не одеваю кукол Барби. Ее речи вымогают ведь женственства интеллектуальную прасти. Я адвокат, и стиль у меня должен быть, в общем-то, выдержанно, строгий, может быть немножко, но и э, хочется чего-то, в общем-то, в этом стиле выдержано строгом. Э, Какую-то изюминку. Вот у меня есть плащик, который, ну, очень вписывается и сочетается с моей профессией. Я его с удовольствием ношу. Только ходили в магазинах и в черкасских, и в киевских, смотрели готовые изделия. Показы, к сожалению. Да, у меня даже жена ходит в таком кардиганчике и очень нравится. Вообще очень нравится, но не еще ни разу не одевала. Нет, Оле, в общем-то, ничего никогда, разве что дочка моя, по-моему, тогда что-то у нее купила по скидке. За что от меня, конечно, получила. Потому что я сказал, ничего себе, как это так ты вообще, как себе позволяешь такие вещи. Люди за свету моды своим интересам не зраджуют. У нее свой стиль, у меня свой стиль. у нее, как, бы, как правило, свои клиенты, у меня свои. А вот сторонние охочі поспешают до Ольги. Вона не лише дизайнер, а и психолог-практик. Это вот как кабинет психологической разгрузки. Все, что бы не случилось вот по ту сторону этого кабинета, этой дизайнерской студии, оно все остается за дверьми. То есть ты приходишь к другу, человеку, который сделает тебя лучше, красивее. Превратились уже не, не, не в клиентов, а в настоящих приятельниц, которые, которые приходят ко мне поболтать, попить выпить чашечку кофе, ну, то есть провести какое-то время со мной. Ой, мне так нравится плащ. Наверное, я его куплю. Студентка Виктория померила не одну сукню, не одну и придбала. 80% моего гардероба – это одежда от Ольги Ревудской. Эксклюзив, который я с удовольствием всегда покупаю для себя. Молодая девчина распутаю не только про моду. Ольга Ревудска – ее подруга. Дружим с семьями, и родители мои, и я. Это, можно сказать, даже моя вторая семья в Киеве.